Перелет в Пунта-Аренас всего 3 часа, так что к обеду я уже был в самом южном крупном городе Чили. С погодой повезло, плюс 18, идеально для прогулки по городу. Кстати, пока ехал из аэропорта, неожиданно для себя поболтал на испанском с водительницей такси. Она даже указала пару интересных мест, куда стоит заглянуть. Все-таки кое-чему за полгода научился. Городок произвел очень приятное впечатление. С одной стороны, как бы провинциальный, с другой, видно, что город с историей и очень популярный среди туристов. Из достопримечательностей есть несколько музеев, это не сегодня, и памятников. Плюс самобытная архитектура с вкраплениями зданий в колониальном стиле. Меня почему-то невероятно зацепила сфера на набережной, посвященная 500-летию первого плавания по Магелланову проливу. Внутри изображен корабль «Нао Виктория», которым командовал Фердинанд Магеллан, плывущий в западном направлении, с грот-мачтой в положении оси Земли, наклоненной под углом в 23 градуса. Кстати, Магелланов пролив был открыт в 1520 году. Никакой связи с железными дорогами в России, но магия цифр 1520 порадовала. Коллегам по работе привет. Недалеко от сферы есть еще один занятный памятник членам экипажа шхуны «Анкут». Он посвящен празднованию фактического захвата Магелланового пролива государством Чили в 1843 году. Просто до открытия Панамского канала Магелланов пролив был основной артерией, связывающей Тихий и Атлантический океаны. Ну да ладно. На самом деле главное в этот день это аренда мото. Я же не сказал еще, что путешествие по Патагонии планируется не просто так. В течение 15 дней мне предстоит проехать порядка 4300 километров, заскакивая в самые известные и красивые места Патагонии. Начну я с окрестностей Пунта-Аренас. Завтра планирую заскочить в пару интересных мест. Затем паром на остров Терра-дель-Фуэго, огненную землю. Там марш-бросок до Ушуаи в Аргентину, до самого южного города планеты. Затем обратно в Чили, ночевка в деревушке Серра-Сомбреро, чтобы на следующее утро вернуться на материк и доехать до Торрес-дель-Пайне, возможно, самого красивого парка Патагонии. Затем опять переезд в Аргентину. Там ждут ледник Перито-Морено, Эль-Чальтен и знаменитое шоссе номер 40. И вновь в Чили, за знаменитыми мраморными пещерами и шоссе номер 7 между красивейших гор. Затем опять Аргентина, шоссе номер 40 на север до довольно известного городка Барилоче. И оттуда на запад опять в Чили, в город Осорно, где я закончу свой мотопробег. Планы, прямо скажем, наполеоновские. А вот позволит ли погода и прочие обстоятельства реализовать все в полной мере, скоро узнаем.